Пресс вас! Да, Трамп приостановил действие своих страшных пошлин. Но спасет ли это Россию? Обращаю ваше внимание, что цены на российскую нефть, несмотря на все положительную информацию, да, они сначала немножко поднялись, теперь опять упали. Они опять падают. Есть прогнозы, что действительно цены на российскую нефть упадут до такого уровня, что не будет денег финансировать российскую армию. Насколько это реально, я снял видео. Можете посмотреть, ссылочка здесь будет. Вообще, насколько реальна ли ситуация, что в России в результате падения цен на нефть сложится такая ситуация, что просто не будет денег финансировать российскую армию. Как результат, да. Для нас это выгодно, потому что в этом случае украинская армия может достичь колоссальных побед. Вообще для экономики России обвал цены на нефть это всегда плохо. Для нас это хорошо, но у нас все-таки большая часть нефтепродуктов импортные. Цена на нефть падает, ну, немного, но цены на бензин действительно снижаются. Так что вот тут мы как раз на разных сторон баррикады. Ну что ж, ждем, что действительно цена на нефть сейчас валится сильно. Она валится. Почему? Вот как раз в видео я объяснил. Торговая война Китая и США. И как это влияет цену на нефть прежде всего в России. И к чему это все может привести. Так что смотрите мои видео. Ну и не забывайте ставать спонсором моего канала. Но это уже реклама. Витаю Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тисните кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть... Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і основне. Клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.